Белгородская область в чем жила, для кого-то казалось какой-то киношной картинкой. Только поняли всю серьезность ситуации после 21 сентября. Это был тихий, спокойный город, и вот в ночь там утром он превратился в какой-то вот прифронтовой. Просыпаюсь в ужасе, и я не знаю, как к этому можно привыкнуть. Поворачиваю голову и вот обнаружила, что у меня стекло выбито. Если прямо по полям до границы с Украиной 25 километров. Нам писали люди о том, что они там либо больные, и их призвали, либо они никогда не служили, их вызвали в военкомат. У многих очень крепкие связи между как раз вот нашим регионом и Украиной. Звонят, пишут, они говорят, мы не знаем, что нам делать дальше. То есть человек реально не знает, как ему жить. Спокойной жизни хочется. Привет, друзья! Уже неделю в России идет мобилизация. Сотни тысяч военнообязанных скоро будут отправлены к линии боевого соприкосновения. Еще сотни тысяч людей все последние 7 месяцев живут возле этой линии. Ближе всего к ней из больших российских городов оказался Белгород. От его центра до границы с Украиной меньше 50 километров. В Белгородской области мы все время слышим. Работает ПВО, местные жители слышат звуки взрывов, происходят обстрелы приграничных сел, есть погибшие и раненые. Губернатор области Вячеслав Гладков заявляет, что белгородцы должны знать, где находятся ключи от подвалов в их домах. В общем, настроение тревожное. Карина Махудинова съездила в Белгород, чтобы посмотреть, как теперь живет российский областной центр у линии боевого соприкосновения. Слышала? Хлопнуло нормально так. Вот сейчас ты живешь вот в это время, и вокруг тебя, вот, то есть ты видишь в небе, это не звезды летят вот так. Я не знаю, как объяснить это людям, которые этого не чувствовали, что под тобой вибрирует кровать. У нас вокруг дома нет никакой застройки, то есть ничего не загораживает звуковые волны, вот, не знаю, как это называется, я не физик. И было ощущение вот какой-то вот как будто сабвуфер, когда в машине бахает громко музыка, и вот немножко такая легкая вибрация. Вот такого ощущения, ты просыпаешься, это очень непонятно. В России мы самый ближний город к границе. Для всех остальных городов все происходящее, оно в телевизоре, а у нас оно тут. Мы его сами чувствуем и видим. На прошлой неделе большим потоком происходят вот взрывы те же самые и хлопки уже как бы в другой, наверное, частоте, в другой частотности. Впервые разговор о тревожном чемоданчике, он уже не выглядит каким-то глупым, паникерским или что-то в этом духе. То есть впервые я в какой-то момент сел и такой, так, ну, допустим, день X настал, что я делаю в этот момент? В Белгороде ходило много слухов, что это может быть за день X. В итоге для всех нас он наступил 21 сентября. Шли с коллегой, разговаривали о том, что стало слишком тихо на улицах города. Это особенно было заметно там в первые 2 дня после того, как президент объявил частичную мобилизацию. Такая зловещая тишина повисла на улицах. Ездило не очень много машин. И вот у меня появилось новое слово «прибило», потому что ты не знаешь, что даже сделать. То есть тебя это накрыло, и вот ты вот в этой позиции внизу где-то в яме, и даже ты не знаешь, как из нее вылезти, что делать.
бояться, не бояться, суетиться, не суетиться. Есть регионы, как я вот сейчас пытаюсь эти связи как раз понять, где только поняли всю серьезность ситуации после 21 сентября. То есть то, что было с 24 февраля, то, что Белгородская область в чем жила, что было уже действительностью, для кого-то казалось какой-то киношной картинкой, далекой, непонятной, что тут вообще какие-то разговоры, что вообще там происходит. А тут как бы для всех серьезность этого момента, она была вот очень резко так вот обозначена. Уникальность нашей Белгорода в том, что вот все, что было до этого, оно уже немножечко закалило всех, кого можно было. В Белгородской области действует желтый уровень опасности. Жителям рекомендуется обращать внимание на подозрительных людей и обсуждать с семьей план действий в случае чрезвычайной ситуации. Несмотря на то, что при желтом уровне опасности рекомендуют избегать массового скопления людей, в Белгородской области один за одним проходят городские фестивали и концерты. Да, мэрия, область, администрация области выкрутили этот рубильничек просто на максимум, потому что такого не было ни в какие года до этого. Неделю в центре города, там, в разных его районах происходят какие-то микродвижухи, ставят какие-то инсталляции, какие-то выступления, как кто-то что-то поет, кто-то что-то танцует, а потом у тебя на выходных на площади супер-гала-концерт, куда там привозят какую-то звезду, привозят какой-то оперный театр, и все это на открытой большой сцене, монтируют сцену. Недавно вот Газманов приезжал как раз. И потом в интернете появлялись скриншоты, где так, нужно 6 студентов от нашего университета, пожалуйста. И потом начали появляться вот эти отчеты, где они, вот эти студенты на Газманове вот так вот стоят, сфоткались, ну и типа дальше поехали, все у них нормально. И был небольшой скандал, и даже Газманов потом, после концерта, писал что-то типа «Клеветники! Кто мог это написать, эту выдумку, фейк, типа вы...» Все пришли, порадовались, и в этом он прав. Но то, что какую-то часть студентов туда согнали абсолютно зря, это 100% было. Многие, как и я, наверное, испытали какое-то экзистенциальное ощущение, потому что Газманов как бы закрывал фестиваль, был его концерт, и последняя песня в концерте, это вот у него есть песня «Россия, И с одной стороны, это нормально. Люди радуются, люди получают удовольствие. Никаких вообще к этому вопросу. Нельзя их осуждать за то, что люди хотят жить нормальной жизнью. Мы все как бы этого хотим. И не думать там, да, о прилетах, улетах и всем таком. А с другой стороны, ты понимаешь, что примерно в это время летят куда-то, откуда-то ракеты, происходят хлопки, взрывы. Вот это все, и ты такой, вау, вот это... Времечко, конечно, у нас. Но сейчас наши власти сказали, что больше не будет никаких мероприятий, как бы все закончили. То есть, услышали, видимо, запрос этот общественный, потому что, странно, конечно, это все немного выглядит. Хочется что-то сделать, подумай, что ты можешь сделать. Из примеров, вот власти сказали, проверьте, было поручение, чтобы на подъездах были объявления с ключами от подвалов. С целью использования подвалов и других помещений, которые являются собственностью многоквартирных домов, в части укрытия. Мы написали, спросили, очень многие этой информации не видели. Мы сегодня им обратились, проверьте, на подъезде есть эта информация или нет. Если нет, напишите нам, мы властям скажем, подадим, пусть, собственно, разбираются. Знаешь, как всякий там обыватель, я такой, там, бомбоубежище в Белгороде, адрес. Знаешь, какие-то такие вещи я пытался сделать, конечно, ничего вообще. У меня в доме есть подземное помещение для машин, подземный паркинг, и мы думаем, что конструкция дома позволит, если что, там пересидеть. Вот.
Ну, я не уверена, я руководствуюсь тем, что говорят окружающие люди. Снаряды полетели. Охуеть. Там просто канонада. Очень сильно люди испугались в первые дни специальной военной операции, потому что здесь, ну, то есть это был тихий, спокойный город, и вот в ночь там утром он превратился в какой-то вот прифронтовой, потому что отсюда там работала артиллерия, еще что-то. На территории Белгорода бахнул. Не знаю, как вы, а я валить. Люди, которые хотели уехать, они в первую у нас очереди, точнее, были на заправках. Через 2 дня билеты есть, бензин есть. Все в городе. Через пару недель всех, кого я знаю, там месяц, все начинают возвращаться. Потому что, ну, первое чувство, да, конечно, паники у людей было. Люди, знаете, как страшно? Уже 3-е или 4-е летят. Это с Москвы истребители летят. И потом был вот этот месяц каких-то нервов, было непонятно, что происходит. Люди вообще пытались осознать, что такое специальная военная операция и насколько... Ну, потому что никто не жил в таких обстоятельствах как бы никогда, плюс-минус. И, соответственно, потом, когда это все утряслось, когда какой-то как-то, видимо, и фронт подутрясся, все было спокойно вплоть до июля этого лета. Когда в Белгороде упала ракета. В самом центре Белгорода есть частный сектор. Он теряется в окружении многоэтажек и торговых центров. В ночь со 2 на 3 июля обломки ракеты, сбитой ПВО, попали в один из домов этого района, на улице Маяковская. В доме находилась семья из 5 человек, в том числе 16-летний подросток. Все беженцы из Харькова, все погибли. Это семья Алексеенко у нас в базе. Значит, ситуация следующая с ними. Вообще история. Ну, развелись, мама с папой развелись, папа уехал в Белгород, здесь у него другая семья, уже это было давно. Но папа поддерживал связь с семьей. И, то есть, когда все началось, он забрал эту бывшую семью к себе. Вот. Жилье позволяло. Был дом и флигель. Отработали ПВО, но вот эта ракета, которая шла на город, как нам объяснили более профессиональные люди, что она упала нештатно. Очень громко было. У нас, ну вот мы на этой улице живем, дом. Очень громко было. У нас дверь входная в дом вдавилась, то есть ворота погнуло, мы не могли выйти вообще. Очень страшно было, конечно. Я уже приготовилась, мне казалось, что уже мы летим туда, под этот. Ого, гул был невозможно. Я родилась перед войной 40-го. И опять нам пришлось это слушать. То я хоть ребенком была. Все звонят, пишут, он уехать, может, чемодан соберите. Нет, никуда мы не поедем. А почему? Будем тут. Ну, куда? Нет, это наш дом родной. Если уж на то пошло, если судьба, то судьба. Вот, куда упала ракета, там люди с Харькова приехали, спрятались. Ну, судьба, они там погибли все. Если судьба, то она догонит его в Владивосток. Но я тебе могу сказать, что со 2 июля вот до сейчас, до сентября люди немножко и про это забыли. Человеческая память, наверное, так устроена, и даже вот здесь, что чем дольше ты находишься в ситуации стресса, тем больше ты начинаешь понимать, что твой ресурс не безграничен. Твой организм не способен рождать постоянно какой-то негатив или постоянно удивление, или постоянно вот находиться в напряжении. То есть ты реально к этому привыкаешь и как-то отпускаешь. 11 домов поблизости были разрушены так, что восстановлению не подлежали. Губернатор области Вячеслав Гладков пообещал построить их заново до 15 октября. Это очень такая впечатляющая картина. Они стоят на фоне многоэтажки, в которой нет окон вообще.
Мы сейчас потихоньку людей поднимем и начнем по квартире надхода. Мы все будем слышать. И вот он говорит, все, мы вам поможем, все сделаем. Там люди, я так понял, начали скотчем и целлофановыми пакетами заклеивать там на какое-то время. И действительно начали помогать, действительно начали вставлять окна. С этим вроде как не было проблем. У меня послетали сетки москитные, шторы задрались. Шифер поднялся. Гвозди торчали, я потом нанимал людей. А вам помогли как-то все это починить? Да. 3 раза обещали, больше мне терпения не хватило. Кому-то делают. Вот соседям напротив пришли, сделали. Другим 5 раз ходили, не делают. Какой-то так, туда-сюда. Я не думаю, что кому-то сделали новую кухню, например, когда ее там вырвало с корнями от взрывной волны. Навряд ли приходили какие-то там оценщики из администрации и говорили, да, сделаем вам кухню, сейчас закажем, типа. Они сделали минимум, чтобы обеспечить там людей условно там окнами, теплым жильем, какой-то вот этот бытовой минимум обеспечить. И он на каком-то из прямых эфиров проговорился или как бы специально это отметил, что мы, мол, выполняем минимум, а если вам, типа, осколок в бассейн прилетел на частном доме, потому что как раз там, где приземлился второй осколок, там были частный сектор, там у людей хорошие дома стоят. И он сказал, что, типа, мы вот окна вам вставим, но, типа, бассейн мы вам делать не будем, потому что это, типа, too much, короче, получается. Мне интересно, мне кажется, тачку никто не ремонтирует. Не приходят чуваки из администрации, не вызывается ГИБДД, не оформляется ничего, плюс-минус, и все. Там же еще Гладков говорил, что некоторые люди сами выбивают себе окна. К сожалению, кто-то начинает уже воспринимать ситуацию как возможность сделать за счет других источников ремонт, поменять окна на пластиковые. Он так говорил, действительно. Возможно, это имело место быть. Действительно. Сколько? Массово же люди не начинают выбивать себе окна. Мне сложно представить, что ты такой, да была не была, бах, себе окно, просто в надежде, что придет кто-то из администрации и поставит тебе новое. У людей появилась новая привычка, потому что ты слышишь хлопок, заходишь в Телеграм и видишь, как комментарии пополняются, где люди пишут, а что это? И они начинают там писать, типа, на Богданке слышно, там, на Щорса слышно, на Молодежной бахнуло так, что окна зазвенели. И набирается там с 500 комментариев, где люди описывают свои впечатления и спрашивают, а что это, а что это? Потом, спустя какое-то время, по-моему, спустя 40 минут появился в эфир, то есть это был там за час ночи уже, появился Гладков. Он в своем телеграм-канале описал ситуацию. Нужно отдать должное местным там службам спасения, там, губернатору, что вакуума не происходит. То есть мы там его критикуем условно за фестивали, и вместе с тем можно похвалить за то, что после каких-то чрезвычайных ситуаций вакуума нет. Они все на месте, они все снимают там сторис, кружочки в Телеграме, видосы, отчеты, всем все обещают, со всеми встречаются. То есть ты понимаешь, что происходит. Просыпаешься ночью от взрывов, ты заходишь в Телеграм, и ты видишь у губернатора сообщение о том, что я проснулся, тоже испугался, вот информация вам официально, я еду на место событий и держу вас в курсе. И, подсознательно это, наверное, не то, что успокаивает, но в этом плане он реально молодец. Вот у нас в паблике то, что мы видим в предложке, то есть то, что нам пишут о том, что происходит в городе, о том, что происходит в области, и власти, когда говорят то же самое, ощущается вот этот матч. То есть ты понимаешь, что да, тебе вроде не врут, вроде все нормально. И как-то чувствуешь какую-то безопасность. Мне снятся сны, и я просыпаюсь в ужасе, и я не знаю, как к этому можно привыкнуть. Я считаю, что к этому нельзя привыкнуть.
Мне тоже, вот мне знакомая моя тоже сегодня с ней созванивались, она, ой, да угомонись ты, если судьба, то, ну, то судьба. Я говорю, нет, я не могу. Мне тяжело к этому привыкнуть. Я даже не покупаю диван себе, потому что я не вижу сейчас смысла, это, во-первых. А во-вторых, я думаю, что если вдруг, я лучше эти деньги потрачу на то, чтобы просто даже где-то снять жилье себе на месяц, ну, в том же самом Воронеже или дальше там. Естественно, это является темой обсуждения номер один. То есть, понятно, мы все переживаем, все обсуждаем это. У нас есть жизнь та, которая там в деревенских чатах у нас, я просто живу в деревне, у нас есть жизнь та, которая в деревенских чатах, но она такая более кулуарная, такая узкая. И у нас есть жизнь такая общественная. Вот мне кажется, здесь, то, что я наблюдаю здесь в баре, я вижу часть жизни общественной. Я, например, в первые дни, когда меня все спрашивали про мобилизуют ли меня, там, мобилизуют ли нас там, и так далее, я всем говорил, там, ну, то есть ты служил, не служил, вот, зачем ты вообще там нужен, кто тебя вообще может призывать? В принципе, наверное, вот с этой логикой я и жил первые дни, а потом начали появляться вот эти случаи, когда в военкоматах происходили ошибки. Нам писали люди о том, что они там либо больные, и их призвали, вызвали в военкомат, либо они никогда не служили, их вызвали в военкомат. Мы написали посты в сообществах, предложили это сделать разным сообществам Белгорода, там, журналистам, СМИ. В этом плане в нашем регионе 70 человек буквально вот через 2 дня после начала частичной мобилизации удалось отбить на уровне вот главы региона, то есть он это публично цифру обозначил. Потом еще было сообщено, что 35, по-моему, человек еще находятся вот в процессе того, что их тоже должны будут вернуть, потому что были допущены военкомами определенные ошибки. Если мы говорим о непосредственном указе, там, приказе, да, президента, где по факту речь идет там, о каких-то совсем широких рамках для, ну, по отношению к людям, которых можно мобилизовать. И, конечно, я подпадаю. И, конечно, подпадают очень многие. И люди, которые до этого находились в иллюзии, люди, у которых было ощущение, что, ну, у меня нет боевого опыта, типа, они очень быстро присели вообще на стул в момент, когда их личные знакомые, опять же, из-за того, что у всех очень сильные вот эти связи какие-то дружеские, через одно рукопожатие все друг друга знают, они очень быстро присели вообще на задницу, когда узнали, что вообще-то приходят ко всем. У всех это стрессовая ситуация. Все не знают, как с ними даже лично может что-то произойти во всем этом. Но другого варианта, кроме того, что нужно быстро собраться, быстро понять, что для тебя будет сейчас полезным и что чем ты можешь полезен быть другому, здесь не может быть. Есть люди, которые реально паникуют. Мне звонят, говорят, убегать, не убегать, ехать, не ехать. Есть люди, которые говорят... А вы что отвечаете? Я говорю, нет. Я говорю, нет. Если вы переживаете, это одно дело. А бежать, это создавать панику не нужно. Я же здесь, моя семья здесь, мои дети здесь. Поэтому нет, не надо. Я член Союза литераторов, писателей Белгородской области. Пишу книги, пишу сценарии, эссе, статьи. А вообще предприниматель, надо за что-то жить. Когда началась война на Украине, первая, 14-15 год, после этого мы как бы помогали гуманитаркой туда. Собираются некий список потребностей, собираются здесь посылки и отправляются. Ну, мы приготовила зимний пуховик. Это сейчас самое такое у нас актуальное. Рано наступили холода. Крепим, стараемся на всю одежду крепить бирки с размером. Девочкам-волонтерам на складе было кровать это все.
Когда началось все это, я искала варианты, как я могу быть полезной. Все эти эмоции, шок, ужас, ощущение бессилия, все это нужно было куда-то деть. Я поехала в Красный Крест, то есть возила продукты в Красный Крест, куда-то еще. Но вот было ощущение, что вот в организациях, в этих больших структурах все вот очень, не знаю, неповоротливое, что ли. То есть вот оно все как-то медленно и как-то вот без контакта с конкретным... То есть ты не видишь результата конкретного в виде конкретной семьи, конкретного ребенка, к которому ты приехал с печеньем. Для нас, для меня это некая самотерапия. Мы вот так реагируем, мы помогаем. Людям тяжелее, чем кому-то, поэтому мы можем помочь, и мы нужны. В основном я живу, понятно, в городе. Вот. А на границе пустой дом и квартира родителей. Над нашим домом взрывалось ПВО, отрабатывало, и край поселка обстреливался. Все было. Вот просто вот если мы сейчас едем в Комсомолец, вон он Комсомолец уже тут рядом, то наш поселок еще дальше границы. Мы в поселке Комсомольский. Если прямо по полям, до границы с Украиной 25 километров, до центра Белгорода 15 километров. Я просто думаю, вот он пошел какой-то, это 116. Позавчера, в понедельник, в 12 дня работали наши ребята, наши солдаты. Произошел сильный хлопок, я была с детьми дома. Ну, не знаю, это может по инерции сразу на пол ложишься. И выскочила из дома. Думаю, ну что происходит? Я не знаешь все равно, не видишь, к окнам боишься подходить, мало ли что. И произошел сильный хлопок. Потом поворачиваю голову и вот обнаружила, что у меня стекло выбито. У меня еще вот одна машина стояла здесь, теперь я всегда ее под навес. Не дай бог что. Вот. Осколок нашел участковый, потому что я сама лазила в машине, я ничего не нашла. А он оказался почему-то аж под машиной. Небольшой такой осколочек, примерно как треугольник. Психологически уже тяжело, я вам могу сказать. Ну вот. И маленький ребенок, у меня вот 4 года, они ездили в этом году в деревню, хоть дети, чтобы отвлеклись от этого всего, а там в Чувашии летают самолеты. Так у меня маленький ребенок стояла с бабушкой, мне мама звонила, рассказывала. Она говорит, летит самолет, вот от него вот этот идет шлейф. Она говорит, ба, смотри, ракета летит. Вот что страшно. Почему не самолет, почему ракета летит? Пожалуйста, не смотри на меня, все, я пошла. Добился своего. В Белгород, получается, мы приехали в конце весны. В конце весны, в этом году? В этом году, получается, выпустилась Вероника из 3 класса, и Паша закончил детский сад, и мы сюда приехали из Челябинска. А почему вы решили сюда приехать? Ну, потому что это наша родина. Мы отсюда, из города Шебекино, это рядом, здесь 30 километров. Мы здесь родились. Они здесь родились, в Белгороде оба. Вот. И... Ну и получается, здесь у нас жилье, вот это наше, которое мы сейчас ремонтируем. И у нас вопросов не возникало, куда уехать. А в Шебекино же у вас мама живет сейчас? Мама, папа, брат, друзья. Я живу в селе Старая Нелидовка. Это от города 25 километров в сторону границы. А от границы? От границы, наверное, километров 10. Что у тебя там происходит? Слушай, у нас обычная деревенская жизнь. У нас есть люди, которые покинули деревню, они уехали, собрались. У нас есть люди, которые там продолжают жизнь. У нас есть люди, которые уехали и возвращаются. Но так в основном занимаются, чем живет крестьянин. То есть обрабатывает огород, разводит животных. У меня нет каких-то там розовых очков, что вот я в домике, там чик-чик, у меня все хорошо. Я знаю, что я должен находиться там минимум 2 стен есть правило 2 стен, от взрыва.
И я знаю, что у меня есть безопасное место, коридор. Вот. И я на ночь завожу там собаку и кошку в дом. То есть у меня практически все под контролем, у меня все хорошо. То есть я знаю, что делать. У нас, насколько знаю, в поселке нет никаких бомбоубежищ. В школе тоже его нету. Уже поднимался этот вопрос. На работе есть подвал. Уже начальник проконсультировал, куда бежать, в случае чего. Вот. Потому что они там тоже очень сильно на работе напугались в понедельник. Ну, верим в лучшее. Не хочется, чтобы просто так остановилась стройка. Хочется еще дальше строиться. Вы продолжаете или пока остановились? Нет, продолжаем строить. Вот недавно навес закончили почти. Надо дальше жить. Если суждено, то суждено. Я так считаю. Жители приграничных белгородских деревень Нехотеевка и Журавлевка эвакуировали еще весной. Правда, уезжать захотели не все. Некоторые до сих пор остаются в своих домах. Ну, у кого-то коровы, у кого-то там хозяйство огорода, а кто-то просто говорит, что разграбят. А кто-то такие оптимисты, что по мне не прилетят. А если и прилетят, то и, как бы, и такие есть. Людей переселяют в пункты временного размещения. Один из них находится здесь, в конгресс-отеле «Амакс». По словам местных, этот самый оборудованный. У кого будет уже 5, тому он выбирает, кому шалбан сделать. А меня будете снимать? Газ отключили, все отключили, и пришлось уехать. Проще оттуда уехать на работу, чем отсюда. Так что, главное, чтобы семья была в безопасности. Я механизатором работаю, у меня тоже есть и мазутные, и грязные вещи, есть спецовочная одежда, которую я раз в неделю должен стирать, и чтобы я должен выглядеть на предприятии чисто. Ну, а этого здесь невозможно сделать. Кто мне мазутную это будет стирать? А туда даже не пропускают. Вот в чем еще проблема. Как изгои какие-то. Там все мы готовили к зиме, там, я не знаю, и закладки, и погреба, все у нас там, огороды, все мы. А в итоге все кому-то достанется или это все пропадет. Есть, где все действительно хорошо, и условно люди могут беситься жиру, как говорят некоторые. Чем вам там плохо? Вас вывезли, вас кормят, вы живете в гостинице, чего вам еще надо? Зачем вы туда там за своими помидорками пытаетесь вернуться? И были те, кто оказались в условиях, которые, скорее всего, были хуже, чем те условия, которые у них были в собственном там доме, в этой деревеньке, где они находились. То есть у них было сельское хозяйство, а для сельского жителя сельское хозяйство это основное, что его кормит. И, соответственно, если он на зиму никак не запасся, он понимает, что ему будет самому тяжко пережить там зиму. А если он вот от безделия еще мается, это как бы еще накладывает какой-то отпечаток такой внутренний. То есть человек становится раздраженным. А что он может сделать в таком раздраженном состоянии? Никто же не берется брать. Благодарны своему руководству, что о нас так заботятся. Есть в таких куда условиях. поместить столько людей, смотри. Поместили столько, кормят прекрасно, условия прекрасные, тепло, сухо, одеты, обуты. Все хорошо, хотя бы скорее закончилась война. Вот что мы хотим. У нас родственников на Украине сколько. Лена, успокойся. Валя, да родственников сколько. Все, не надо плакать, успокойся, все будет хорошо. Хорошо. Да только когда же это хорошее кончится. Ну, как работали родители там, например. Ну, отец то здесь, в России работал. Мамка сначала по молодости работала там на авиационном заводе. Также и братья, сестры ее там же работали, там же остались. Что вы собираетесь делать? Не знаю. Ждать будем, пока все подождете. закончится. Ну, я на выходных приду, это все окупится.
как я знаю, так я проеду домой, я должен проверить, что там, как там. Ну, вас же не пустят. А? Не пустят же. Пустят. Самый крупный пункт временного размещения беженцев из Харьковской области находится в автоспортивном комплексе «Вираж». Проход туда нужно согласовать с местной администрацией. Нам сказали, что попасть туда не получится из-за коронавирусных ограничений. В Белгороде нет постоянных пунктов временного размещения, то есть людей увозят куда-то вглубь страны. Это что-то незнакомое, это что-то совсем неизвестное. А из Белгорода, это кажется, что еще немножечко, это почти дом. Это почти твой дом, и эта мысль, она не оставляет людей, и я их понимаю. То есть, грубо говоря, они от дома там 20, 30, 15 километров. Естественно, они думают, что сейчас все закончится, и мы быстро вернемся домой. А их могут отправить за 1000 километров, как, например, Самара. И их это пугает. Очень много вот таких объявлений появилось по городу, потому что свободных квартир очень мало. Их просто нету. Мы обзванивали несколько риэлторов в поисках свободных квартир для родственников, но пока вообще тишина, глушь. И вот такие объявления, где люди просто любую квартиру, много есть. И поэтому родственники у вас живут? Да, пока какое-то время, пока не устаканится. А откуда они приехали? Они живут именно со стороны Украины на границе с Россией. Основных и неприятных новостей последних 2 дней, как обострилась ситуация на армяно-азербайджанском фронте. Мы вообще выехали заправиться, и лекарственные препараты, продукты, и назад. Потом обстановка поменялась, родственники, мать, все там. Приехали в одних штанах. А вы бы сейчас хотели вернуться назад? Хотелось бы, конечно. Потому что все там, все. Это хорошо, если родственники, прилетели. А если так, что бомжи? Отправляли, там можно было ехать в Тулу, там куда-то. Так мы не можем, потому что родные там еще. Как бросить? Мы просто не можем. Я на выходных была у родителей, в воскресенье мы в обед приехали сюда, в Белгород. На ЖД вокзале, мы через ЖД вокзал приезжаем, на ЖД вокзале нас сразу я смотрю, вокзал перекрыт, сотрудники, ГАИ, военная полиция и огромное количество машин с украинскими номерами. То есть это, наверное, волчане, и может кто-то с сел. И они, кто в халатах, на куртке, кто, в общем, кто в чем, с какими-то баулами, кто там успел, те себе собрали, как прицепик тоже с вещами. На прицепах эти дети сидят. Холодина, дождь, я не знаю, там какая-то ветряга. Они с этими бедными беляшами. Мы публиковали фоторепортаж, фотограф наш Антон Вергун приезжал в пункт временного размещения, и данные были, что там находилось более 600 человек в ПВРе. За, получается, промежуток с 10 по 13 сентября через пограничные пункты пропуска прошло в районе 13 тысяч человек. То есть это те цифры, которые как-то официально были хотя бы закреплены как-то, и которые звучат. Или даже не беженцев, как нас тоже за это слово ругали наши читатели, вынужденные переселенцы. Хотя потом ты разбираешься де юре, получается, по факту они все-таки беженцы. Слово «беженцы», оно какое-то... оно очень негативный оттенок несет, и люди сами, что бахает, люди сами, с которыми мы общаемся, им не нравится слово «беженцы», и, беженец, оно какое-то, не знаю. Это наши гости, мы хотим встретить их здесь максимально хорошо, обустроить их жизнь максимально комфортно и помочь, чем можем. Наше сообщество «Десятый круг», мы, на самом деле, спонтанная достаточно организация людей неравнодушных, которые помогают с самого начала
всех происходящих событий. То есть ребята просто организовали фактически чат в Телеграме, который, я, наверное, подсоединилась, когда было человек 200, сейчас нас порядка 5000. Мы собираем со всей России помощь от неравнодушных людей, от спонсоров, от волонтеров, то есть вообще все, от чая до, не знаю, там помощи с одеждой, всем на свете абсолютно, денежные переводы. И распределяем эту помощь уже по семьям. Мы, наши волонтеры-программисты, сделали чат-бот, где принимаются заявки от семей, то есть люди пишут о своих нуждах, мы формируем базовый продуктовый набор с бытовой химией, из того, что у нас есть. Плюс у нас сейчас девочки сами у себя в домах организуют склады именно с одеждой. То есть до этого у нас занималась девочка из Харькова, сейчас занимается девочка из Белгорода. То есть просто люди отдают свое жилье под фактически склад с одеждой. Это мой дом, мы тут живем. В одном доме живем, во втором делаем ремонт и предоставили помещение для беженцев. Соседям, конечно, не очень нравится, что здесь паркуются машины и много людей, потому что у нас был тихий переулок, дети гуляли свободно. Сейчас, конечно, так как много машин, много незнакомых людей, им это, конечно, не нравится, но пока терпят. Я им очень за это благодарна, и все, кто ко мне приходит, тоже благодарны за их большое терпение. Им очень страшно, что будут доказательства, что они пересекли границу России и уехали на Украину. То есть они все собираются вернуться назад? Наверное, им бы хотелось вернуться назад, потому что большинство из них имеет какую-то недвижимость, родственников там. Мы приехали из города Волчанск, Харьковская область. А когда? 10 сентября приехали. Мы не планировали вообще выезжать. Мы настроены были жить у себя дома, в своих домах. И тут у нас, я не знаю, возможно, объявлялось где-то в центре, но у нас на окраине ничего не объявлялось. Мы по слухам поняли, что это эвакуация. Но потом действительно подтвердилось, что много людей, очень просто это очень много машин ехало, большущая очередь была. Да, все люди выезжали, это оказалась действительно эвакуация. Мы планировали вообще зимовать у себя в городе, у себя дома. Мы пришли за помощью сюда, так как у нас нет ни подушек, ни одеяла, у нас даже кровати не хватает. Спим мы на полу. Они звонят, пишут, они говорят, мы не знаем, что нам делать дальше. То есть человек реально не знает, как ему жить. А ты к нему приезжаешь, и помимо того, что ты привозишь ему еду или полотенце, ты с ним разговариваешь. И когда я первый раз приехала, все такая женщина была, не была, она есть, мы с ней общаемся, и сейчас прекрасно. Она такая, добрый, отзывчивый человек. Я вообще очень харьковчан люблю, они как-то все хорошие люди мне попадаются. И семья, у нее 3 мальчишки, они как-то так рады мне были. И я понимаю, что я уезжаю со слезами на глазах, и я понимаю, что это реально то, что сейчас нужно делать. Плюс информационная поддержка людей, помощь. А как, например, выйти с той стороны? Как пройти линию фронта? Как пройти через границу? Как добраться до границы? В условиях, что везде стреляют, везде военные, везде все запрещено. Был выработан маршрут, причем этот маршрут выработали вместе с волонтерами харьковскими, украинскими. То есть, получается, вместе украинские и российские волонтеры помогали людям выбраться? Да, и такое было. Были такие моменты. По словам сотрудников 10-го круга, эта позиция «помощь без политики» была для них принципиальной и основополагающей. С этим были согласны все участники команды. Но потом, когда мы уже вернулись из Белгорода в Москву, мне пришло сообщение от Ани.
На следующий день, буквально после нашей с вами работы, вечером уже начались прям в этот день там какие-то непонятные процессы. На следующий день, как я понимаю, в группу пришли люди с определенными довольно яркими политическими взглядами. Сейчас получилось так, что, как сказал мне, в том числе создатель чата, что пришло время определиться. Вот. И то есть нужно обозначить себя как-то, то есть нужно выходить в какое-то, публичное поле, я не знаю, мне лично этого не хотелось, в принципе, изначально. Я пришла в это сообщество, потому что это сообщество было свободным. Когда мы стали уже известными, когда нас замечают люди, нас замечает власть, мы вносим, то есть наша работа уже влияет на общее состояние общества, наша работа реально снижает напряженность среди людей, которые находятся в трудной ситуации, снижает напряженность в городе и в области. Наверное, за нас стали немножко присматриваться и давать советы. В какой-то момент был разговор о том, что надо определяться. И высказывание о том, что мы вне политики, и то, что на нас нет вообще никаких взглядов политических, наверное, неправильно. Мы делаем наше доброе дело на территории России и под флагом России. Буквально за день сначала из чата удалили главного координатора движения, который фактически и делала огромный массив работы, именно координационный. И потом потихонечку, то есть весь актив волонтерский просто удалили из канала, в том числе меня. Я теперь только с телефона друзей прошу телефон посмотреть, что там происходит. Это, конечно, очень грустная история. Я не думала, что так произойдет, потому что еще в такой момент, когда сейчас очень много людей, которым нужна помощь. Наш директор, который был избран демократическим путем, в один день потребовал от меня отдать канал, ей лично в персональное владение. Тот канал, который был создан «10 круг», отдать ей. Естественно, что я мог сделать, я удалил этого человека и не могу его по присутствию допустить на нашем настоящем канале «10 круг», потому что 10-й продолжает работать. Я не совсем понимаю просто вообще, что мы делим, потому что мы собрались, чтобы людям помочь, то есть гуманитарку отвезти, продукты отвезти. Сейчас наш канал называется «Путь в будущее», и мы продолжаем дальше нашу миссию и уже достаточно активно, мы не останавливаемся ни на минуту. Люди, это тоже ты, если почитаешь комментарии, убеждены в том, что вместе с беженцами на территорию области попадают шпионы, да, какие-то сотрудники спецслужб Украины, которые наводят артиллерию, передают координаты, занимаются саботажем и какими-то вещами. Многие люди на полном серьезе уверены в этом. Я думаю, что это в принципе, вообще, мне кажется, любая ненависть по национальному признаку, это просто от недалекого ума, что ли, недостатка образования исключительно, будь то, я не знаю, человек абсолютно любой национальности, еврей, киргиз, араб, кто угодно. Одни обвиняли в том, что это был их выбор, и пусть они с ним живут, а другие их обвиняли в том, что как они жили с нацистами до этого, и почему они не восставали против. И то есть я смотрю опять на эти полярные точки зрения, и я понимаю, что в них скрыт полностью и ушел этот человек сам. То есть он становится какой-то фигурой обезличенной, без какой-то истории, без какого-то бэкграунда полностью. Он не важен ни одной, ни другой стороне. И эта позиция «не трогайте меня», дайте мне просто пожить, дайте мне спокойно ходить на работу, растить скот, воспитывать детей, еще что-то делать, жить своим маленьким мирком и не трогайте меня. Мне кажется, такая позиция и у этих людей у многих была, у тех, по крайней мере, с кем мы общаемся. Большинство из них действительно растеряно, и большинство из них даже не то, что имели какую-то ярую политическую точку зрения, большинство из них уже согласны на любую власть, лишь бы просто им дали жить спокойно. Я здесь родился, вырос,
мне 27 лет, из которых я где-то 25 прожил в Белгороде, и 2 последних года я жил в Москве, но вот вернулся буквально, наверное, года пол назад. Злые языки скажут, не покорил Москву. Ну, там, на самом деле, в общем, и СВО началась, как-то стало страшно за родственников, и это был такой очень важный момент, очень важный аргумент, чтобы вернуться сюда, быть поближе к родственникам. 24 февраля случился такой вот обух, которого не ждали. Не ждали еще, наверное, потому, что у многих очень крепкие связи между как раз вот нашим регионом и Украиной. У многих родственники там живут. Многие туда ездили на выходные, особенно там до 2014 года, в тот же Харьков. Рассказывали, что, собственно, как бы в Белгороде вообще нечего делать, а вот в Харькове нужно проводить свой досуг, там можно есть где погулять, есть где поразвлекаться, и то есть многие белгородцы вот так мигрировали на выходные, чтобы получить приятные впечатления. И все постоянно туда ездили. Начиная от каких-нибудь челноков, которые катали колбасу, какие-то шмотки на рынке, чтобы их продавать, и заканчивая просто людьми, которые перед Новым годом ехали туда в duty-free, чтобы накупить алкоголя на праздник домой там 31 декабря. Ну, мой рекорд пройти границу – это 5 минут. То есть 5 минут пройти границу. Это не миграционки. Не, мы писали там, по-моему, какую-то миграционку, карточку, но у нас можно было написать, и, например, она у тебя месяц или 100 дней, она то есть действует. То есть у меня они были непрерывно, эти карточки. Поэтому я просто показывал, он говорит, проезжай. Но сейчас, видите, как все это сложилось. Первое, наверное, не то что свидание, но с мужем ездили гулять, там, совсем еще юные. Мы в Харьков ездили ужинать, одеваться, чинить автомобили, делать зубы, потому что ты приезжал, ты был в Белгороде, у тебя пинта Гиннесса стоила 150 рублей, ты приезжал в Харьков, она стоит 90, ты в 2 раза богаче почти. Вот. И, конечно, очень сильные родственные связи, очень много родственников тут и там. Туда начинается Харгара. Это один из как бы самых больших районов Белгорода. Как видите, он чуть повыше. Харь-гора – это Харьковская гора. Ну, типа того, да, типа того. И она чуть ближе, ну, то есть она находится в той части города, которая находится ближе к границе. И, соответственно, люди, которые там живут, они чуть чаще и более явно ощущают на себе весь ход специальной военной операции, все хлопки, отключение электричества. Как раз когда произошел взрыв на станции. Да, на южной станции. Все так. Тут очень тонкий момент, важный. Понятно, что многие люди со скепсисом отнеслись к официальной версии событий, потому что там у них просто что-то случилось. На самом деле такое бывает, что-то на подстанции там у них сломалось. И, скорее всего, так это и было. То есть появилась официальная версия о том, что Белгородэнерго ремонтирует там какой-то участок, и отключение света это просто какая-то местная ЧП на местной подстанции. А это какое-то радио федеральное или это какое-то место? Харьковзет. Вот самое интересное, что когда я был в Москве, я видел всего одну букву Z. По всей Москве, я был несколько дней в Москве, всего одну букву Z. Знаете, на какой машине? На машине с донецкими номерами. Приехал посол ДНР в Россию. Вы вообще слышите, что происходит? Войны, враги. А у нас это очень популярное радио. Нету места, где можно сомневаться, где можно скептически относиться к каким-то и политическим, и культурным вещам, которые происходят в регионе, потому что в целом все совсем согласны, все плюс-минус одинаковая у всех позиция. И вот мы с моим коллегой, бывшим ныне как бы другом хорошим Андреем Массовым, решили сделать вот такой типа подкаст, где мы просто садимся за стол, берем 2 микрофона и обсуждаем, что произошло вообще в Белгороде. У меня день
сейчас напоминает горки. Угу. Потому что с утра я просыпаюсь, все нормально, все хорошо. Американские или русские? Если вы получаете удовольствие от того, что помогаете другому человеку, помогайте другому человеку. Если вы хотите отмолчаться, если не хотите участвовать ни в каких дискуссиях, не участвуйте, не насилуйте себя. Если вы хотите высказываться, будьте готовы, что эти высказывания могут повернуть как угодно, в том числе и против вас. Мы в редакции твоего портала «Фонарь ТВ». .тв, да? .тв. Это фактически единственное такое частное издание СМИ в городе. И существуете вы за счет рекламы? Реклама – это 80% дохода, и мы уже 2 года привлекаем небольшую часть через донаты. То есть мы обращаемся к нашей аудитории, у нас есть постоянные подписчики, у нас есть кто разово какие-то суммы жертвует. В данный момент времени находиться здесь, наверное, это не миссия, потому что это как-то пафосно, но это то, что я могу сделать, и я могу принести пользу этому месту. Поэтому я, допустим, нахожусь здесь, и этот свой выбор я тоже надеюсь, что люди уважают. Я не то чтобы любила Белгород, но в последнее время я как-то, наверное, выросла, устроила свою жизнь и осознала, что, в принципе, жить здесь хорошо. Он удобный, он комфортный, здесь много природы. Я люблю природу, здесь есть где погулять. Появляется очень много каких-то классных мест, появлялось активно в последние пару лет. Город очень классно развивался. Знаешь, тут прошлый губернатор Евгений Степанович Савченко, он очень внимательно следил за этой внешней лоском, да, чтобы все было чистенько, убрано, чтобы были хорошие дороги. И, в общем-то, это одна из самых визитных карточек города, потому что какой-то достопримечательности придумать своей не смогли. Как-то она, естественно, не получилась. Типа белгородский мел в какой-то момент продвигали, была какая-то эта история. А сейчас... оно как-то само собой сложилось, что все люди, которые приезжают в Белгород, они плюс-минус говорят об одном. Чистые улицы, красиво убрано, ты сама можешь увидеть, что тут нет мусора. В большинстве городов, если придет новый мэр, ему нужно просто заделать все ямы на дорогах, и город станет хорошим. У нас нет этих проблем. То есть у нас этих обычных, типичных российских бытовых проблем в городе, их почти нету. То есть у нас город заложили плиткой везде, где вы ходили, есть плитка под ногами до Собянина. До специальной военной операции Белгород считался городом с неадекватно дорогим жильем. Белгород красивый город, в нем комфортно жить, если у тебя есть деньги, конечно, это 100%. То есть желание уехать отсюда, кроме как за заработком, оно, это заработок, это единственная мотивация уезжать отсюда, такая главная. Совсем недавно попадалось исследование, что мы вошли по итогу этого, получается, триместра последнего, летнего, в число регионов, откуда уехало больше всего людей, мигрировало куда-то, бралась в расчет внутренняя миграция. 6 тысяч человек. Там звучала Москва, Московская область, Томская область почему-то и Белгородская. У каждого, наверное, своя красная линия, через которую он понимает, что когда она наступит, он сделает какое-то действие. Буквально в один момент я из человека, у которого знакомые никуда никогда не собирались уезжать из Белгорода, вдруг превратился в человека, у которого сразу несколько хороших знакомых, друзей уехали за границу. И, наверное, это главное впечатление от этой новости о частичной мобилизации. И ты в этот момент такой, да я не хочу уезжать. Я не хочу уезжать, я хочу здесь, у меня здесь семья, все. Если мы говорим именно про мобилизацию, я не служил, я по здоровью не годен. Я надеюсь, что если нужно будет помочь как-то стране, я смогу это сделать не с автоматом в руках. Мы взяли и уехали, и все. Как, у меня тут ребята, у меня тут девчата, у меня тут работа, у меня тут все. То есть нет, я даже не думаю об этом. Да, конечно, мы думали ехать в Россию куда-то поглубже, в Кострому, мою любимую, условно, но у нас здесь работа, у нас здесь жизнь обустроена. Хотелось бы, чтобы в Белгороде все-таки все вернулось на круги своя когда-нибудь. Не знаю, возможно ли это.
Быстрее, чтобы все закончилось, и домой вернуться хотим. домой. Спокойной жизни хочется. У местных есть, я не знаю, можно ли так сказать, развлечение или нет, но это как в фильме иногда получается, потому что ты приходишь сюда, берешь здесь шаверму, ночью обычно так делают, приезжаешь сюда, смотришь, и если там ты как-то вовремя приехал, то рано или поздно небо озаряется красным цветом, и видны, я не знаю, как правильно говорить, то ли работа ПВО, то ли вылеты, что-то такое. В общем, видны вот эти красные точки, которые так или иначе куда-то там устремляются. И ты ешь шаверму в одной руке, во второй у тебя кофе, и ты вот так вот на все это дело смотришь и думаешь о том, как мы оказались в этой точке.